Комбат Донбасу Семен Семенченко пропонує іншим комбатам та громадським діячам об'єднатися в українську військову організацію. За його словами, він виступив з такою ініціативою, оскільки міноборони та чиновники не справляються із забезпеченням воюючих підрозділів, а політики зайняті боротьбою між собою. Про те, як сьогодні забезпечені та як воюють добровольчі загони, будемо говорити з заступником командира батальйону Айдар Євгеном Пташніком. Пане Євгене, доброго ранку. Я рада, що ви знайшли час і звітали до нашої студії. І, звичайно, насамперед ну, хто б у вас. Какие завдания на разе выконуете самые э, бести батальону Айдар? Батальон Айдар был э, основан и начал действовать в зоне АТО с апреля месяца этого года. Так. Вот. Основные задачи батальона Айдар это отдельный штурмовой батальон, который имеет непосредственное соприкосновение с противником. Наша задача это продвигаясь вперед, наносить ощутимый урон. Удари по противнику, і за нами идут армійські підрозділення, танкісти, які закрепляются на нашій території, ми дальше. далі. Тобто даємо можливість нашим частям більш спокійно зайняти оборону. Пане Вене, а ось чи отримали ви у належному обсязі ту важку техніку для виконання бойових завдань? І чи це будуть окремі підрозділи саме в складі батальйону? Да, мы сейчас будем получать тяжелую технику, которая необходима для ведения боевых действий, потому что на, на тот момент со стрелковым оружием и э, пулеметами, БМПшками и БТРами это было тяжело вести боевые действия. На данный момент мы сейчас получаем более более оснащенные это минометы. Э, и другую технику я, в принципе, как бы не не хочу говорить, что именно. Но, Это будет уже время подразделы. Это будет подразделение в составе нашего отряда батальона. А вот скажите, что в целом есть какие-то позитивные изменения, сама координация действий между дропвольчимым батальоном и также кириныстом антитеррористической операции, и что сделаны какие-то после поразок? Пока не могу этого сказать, прошло очень короткое время. А думаю, що в ближайшую неділю-дві ми будемо бачити, як зміняється ситуація. Тобто зараз якийсь висновок зробити по тому, чи налагодився цей зв'язок і в яку сторону ви ще не можете сказати? поки покані. Зрозуміло. Е, Яке ставлення зараз у бійців Айдару щодо підписання того мирного плану в Мінську і чи саме ви вірите в його перспективу? Що скажете? Ваша хочем... думка, ваше ставлення? Ми хотіти вірити в цю перспективу. Мір все одно нужен, президент. думаю, сделал все возможное для того, чтобы остановить боевые действия. Ну, а далее будем смотреть на противоположную сторону. Как дети на это реагируют? Какие их не стало? они про это говорят? Неоднозначно. Многие говорят, что, опять-таки, Россия обманет. Как всегда это делает. Ну, другого выхода нет. Мы должны готовиться к обороне и э, к защите своей территории. Хочешь, мэр, готовься до войны в будь случае. Как Я полагаю, как наиболее эффективно использовать ТВТ Парамерыр, я сама на восточном фронте? Э, переформировать э, наши части. И ну, я могу сразу сказать, что наиболее эффективные у нас э, зарекомендовали себя это добровольческие батальоны. То есть те люди, которые шли добровольно, зная, что куда они идут. Э, армия сейчас только учится, она никогда этим не занималась. Потому что в армии в основном молодежные. У нас э, люди разного возраста. Я уже говорил раньше, что от э, 19-20 до 55-60 лет. Ну, 60 средних нету, но 50-55 есть люди. Так. Причем прошедшие боевые действия. У нас есть люди, которые уже по 10-15 лет воевали э, в различных точках. И очень много сейчас пришло к нам ребят с, э, с афганским э, минулым. В воювавших в Афганістані в своє время, які е, будуть обучать молодих правильному ведению бойових действий. Скажіть, а як зараз взагалі відбувається поповнення батальйону, чи якісь в цьому зміни, і адже після останніх тих таких важких і трагічних подій, чи не зменшила кількість добровольців, які хочуть боронити країну саме у лавах Айдару? Наоборот, навіть увеличилось. Ми вже уже подумали о том, чтобы создавать, наверное, или бригаду, или полк, а, возможно, даже и дивизию. Но это <губит> на будущее. А в какие ситуации сейчас пребывают семьи, та близкие битвы Вайдару? Потому что же много из них из Донбасса, так? Так точно. У нас много людей, которые воюют с Луганской и Донецкой областей. Они лишились сейчас квартир, семьи вывезены на территорию ближе к Киеву из зоны АТО. Вот. И наша сейчас задача, мы создаем фонд Айдара, где будем, этот фонд будет собирать, как правильно сказать, не не пожертвования, а помощь так. от граждан для того, чтобы обеспечить людей квартирами. А державая в запомагают самопытание? Пока не знаю таких случаев. Расскажите, а вот суто географично, кто ось на сегодня складывает батальон Айдар? Ну, наверное, не могу сказать, что это больше выходцы из восточной области. Но не больше их. Не больше. Так. Но очень много ребят, которые э, с центральной Украины, э, с восточных регионов, юга Украины. И ну, есть часть... Часть людей достатньо, ну, большая, з України. А який зараз статус бійців Айдару? Ми относимося к Міністерства оборони України і статусу на нас на служащих. І на останок хотіла запитати, ось у Міноборони України заявили, що батальйон Айдар може офіційно стати частиною Збройних сил України. І, власне, загалом на вашу думку, чи достатньо держава використовує свої сили, свої можливості для того, щоб належно подбати про своїх бійців? Думаю, ні. Из-за чего в свое время господин кандидат президента Порошенко, когда шел на выборы, то говорил, что каждый солдат должен получать 1000 гривен в день, офицеры больше. На данный момент это очень маленькая часть. Мы не говорим за 1000 гривен, но гора гораздо больше можно увеличить э, финансирование армии. И мы можем сказать фамилии тех людей, которые могут это позволить себе оплачивать армию. Пане Евгене, час у нас завершується. Я вдячна вам за те, що ви звертали до нашої студії. Будемо молитися, тримати колоки за наших хлопців. Миро нам і злагоди. Дякую, що ви були з нами.